What the fuck? What you want to kill people? Wait, did you get that on record? Yeah. What you want to kill? Hey, send me that. What you want to coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to... Ты не справа заезжай, а слева. Сейчас тебя По машине въебет нахуй! На нахуй уебал! Бревно, блядь! Офигеть! А ты знал, сами, что не гизель? А что парка была, смотри, с двух сторон. Охереть! Вы такого еще не видели, мужики? Охереть! Oh, let me get it. You weren't even getting it. I'm not. I'm trying to drive. And that's... Нет, они вот, ну не знаю, они, короче, ехали вот часа, наверное, 2-3 назад в ту сторону, машин 30. Своим ходом тоже. Блядь! Идиот, блядь! Я не могу состоять. Ja wariny. Ja pierdziu. Co to było? Nie wiem. No on tak
the pump still on the side. Man. Look at that. Honk at him. Блять! Вот. Мама. Что там с водителем-то? Живой. Ну, не знаю. Вот из-за придурков, которые гоняют. А к тому, там-то живой? Вроде да. Там живой. Вышел, блин. Ну, это сами. Что, сломалось? Да, давай назад. Назад, давай, конечно, ты чего? Ну пусть проезжают. Заклинило, видно. Давай, проезжай, Андрюш. Проезжай на красный. Ну проезжай же, но подвигай. Нормально, блядь. Опа. Справа. Через 500 метров авария. Тракийский. Смотри, бер и к эч дур, биш алты, сигес тугес ун. А еди нет, там ты 7 пропустил. Ребята, это как в России. Жиде это 7. Елена Корнеева, Андрей Родной, Тимур Ромашко в этой студии. Сейчас расскажем, что будет в этом часе.